Чатни – это традиционная индийская приправа, соус. Но в данном случае мы будем готовить чатни как десерт, а в частности апельсиново-ананасовый чатни с кофейным кремом. Прекрасно. И снова кава, и снова в несподиванном ракурсе. Что нам для этого потребно? Кукурузная крупа среднего помола, грецкие орехи, мед, немного кипятка, яйцо, тростниковый сахар, конечно же, кофе, апельсин, ананас – сливочное масло. Так, с чего начинаем? Сначала мы приготовим с тобой э, нашу крупу. Мы берем соусник э, для того, чтобы мы были точны в мере, так как нам нужно соблюсти меру один к одному крупы и воды. Так, сколько мы берем у крупы? Ну, это эквивалент где-то к 30-40 граммам. А угу. И высыпаешь вот э, в Сотейник. Как вы видите, мы добавили в отдельную посуду воду, доведем ее до кипения и потом добавим ту же меру, сколько мы взяли и крупы. Заливаем кипяток. Плотно накрываем крышку и оставляем запариваться. На сколько часа? А, ну, это займет минут около 20. А, можно схитрить, можно не запарить, а по возможности на минимальную температуру, чтобы оно не кипело, а оставить его на плите. А, в нашем случае мы так и сделаем. Так, ну что ж, а мы же приступаем к нашему кофейному крему. Нам понадобится сливочное масло. Mm -hmm. Сколько? 50 грамм. Так. Мы возьмем миску. Так, 50 грамм масла и немного тростникового сахара. Можно немного схитрить и положить масло, если оно твердое, замороженное, в теплую миску. И вот оно отчасти получается растапливается, остальная же часть остается целая и это нам поможет. Дим, а ты знаешь, как вы нашли каву? По легенде, кофе обнаружил пастух Коз, который увидел, что его козы, после того, как поедят бобы кофе, становятся уж очень как-то бодрыми. Мы схитрили, потому что у нас масло было холодное, мы его немного разогрели. О, прекрасно, отлично. Нам нужно взбить яйца с сахаром. Угу. Вот у нас уже яйцо есть. Маэстро Дмитро Попов. Ну, и я делаю свою рутину-справу. Сбивается с цукром, правильно? Да. А яка количество має бути? Одна столовая ложка. Вот. Ну вот, собственно, мы добились того, что наш сахар растворился, а яйцо поднялось. И вот в теплое масло а, вводи тонкой струйкой. Яйцо. Достаточно. Очень важно довести до однородной консистенции. Теперь мы добавим наш ристретто. О, то есть самый момент, когда да. кава проникает в наш рецепт. Да, в кофейный крем. І от у нас виходить дуже корисна страва, адже кава сприяє моментальності реакції, підвищує життєвий тонус і взагалі дуже радять для людей, у яких є проблеми з тиском. Зласім. Сугубо в, скажімо, декоративних цілях ми додаємо немножечко какао, щоб воно приобрело от темний кофе, цвет Розмішувати. Отлично. Ну что ж, у нас полностью с тобой готов крем. Настаивается крупа, и мы можем подготовить ананас и апельсин. Давай. Чур я буду чистить апельсины, бо ананас мне чистый просто страшно. А, Но ну, все равно тебе это нужно будет делать с помощью ножа. Угу. Вот так вот нужно э, счистить. Для того, чтобы почистить ананас, мы отрезаем верхушку. И э, воспользуемся очень таким хитрым приспособлением. Так. Которое сделает прям таки сразу кольца. Ой, слушай, так, знаешь, вырезается заодно и отца, вот эта вот несмачная сердцевинка, да, вот такая жерстка? Да, да, да. Мы сейчас будем как раз использовать не целое кольцо, а ломтики. Угу. Вот для одной порции этого десерта э, вполне достаточно половинки апельсина uh -huh. и одного кольца ананаса. Ананас вот мы нарезали вот такими вот ломтиками. Uh -huh. А с апельсином история интересней. Так. Вот есть перепоночки. Uh -huh. И нам нужно попасть под нее ножом. И вот так вот. Легкими движениями мы вырезаем сегменты красивые дольки апельсина, совершенно без шкурок и перепоночек. Ставим на плиту сотейник, ставим среднюю температуру, добавляем, заполняя дно э, в количестве где-то одной полутора чайных ложек э, ростниковый сахар. И на него... Кладем наши ломтики ананаса. Такие трошки обсмаженные такие ананас выдают, так? Да, вот что-то такое карамелизированно печеный. И вот эти вот дольки нам нужно просто разрезать каждую буквально на 3-4 части. Ага. Так, ну что ж, нужно размешать наш э, ананас. И возьмем еще лимонграсс. Очень интересную, экзотическую травку. Он очень красивый на срезе. И э, нам достаточно вот два таких небольших кусочка для mm -hmm. того, чтобы оно придало э, вкус нашему блюду. Нужно добавить щепотку чили сюда обязательно. Прекрасно, отлично. И э, немного кокосового молока. Мы взяли консервированное кокосовое молоко. И мы добавим буквально вот. Две столовые ложки. Размешивай. Нужно, в общем-то, чтобы молоко максимально выпарилось и приобрело соусную консистенцию. Ага. То есть там присутствует тростниковый сахар. Кстати, кокосовое молоко само по себе обладает свойством немного подтягивать, как и сливки. И мы как раз этого и добиваемся. Угу. Возьмем ложку грецкие орехи и мед. Так. Выставляем плиту на средний огонь в положении 5. Так. В крупу мы ломаем просто в пальцах орехи. Дим, у меня уже выпаровывалось Прекрасно, молочко. готово. Угу. Выключаем. Или снимаем с огня, так. или выключаем плиту, и она сама за себя выключится. Так. Она же у нас чудесная. И добавляем тоже где-то в районе одной столовой ложки меда. Угу. Вот Давай я додам вот эти вот порезанные апельсинчики на шматочки в соус. Да-да-да, как раз самое время. И аккуратно только размешай, чтобы не нарушить целостность кусочков ананаса и апельсина. откинем крупу в миску для того чтобы она как можно быстрее остыла разгоняем по стенкам миски на самом деле этот десерт можно делать и теплым и холодным и даже вот как сейчас горячим это дело личных предпочтений но он и в том и в другом и в третьем виде будет вполне уместным вкусным и интересным в крем мы добавим еще немного кофейного ликера в количестве граммов 10 То uh -huh. есть это не полная столовая ложка. Так. Uh -huh. да, так, трем готов. Uh -huh. Давай оберем тарелку, на которой все это сделаем. А вот у нас есть отлично подойдет вполне э, большая, красивая квадратная тарелка. Uh -huh. Я подготовил дольку апельсина, на нарезал лимонграсс. Uh -huh. uh -huh. И сейчас делаю такую просто полосу из какао. У нас же там же присутствует мед. Так. И вот мы сейчас сделаем вот такое вот колечко из меда, а его присыпем э, красиво с сахаром. Не, ну ты с правжним Я так э, бачу, что тарелка перетворится на полотно, и ты малюешь тут свое художество. Нарезаем очень тонкими полосочками. Хорошо, что у нас очень хорошие и острые ножи, которые нам позволяют сделать вот такую тонкую-тонкую соломку. Класс. Формируем небольшое гнездышко. Переносим его на тарелку. Ой, спрашивание магия. Ну и Олицетворяя э, яички какой-нибудь печушки, мы туда складываем лимонграсс и начинаем выкладку. И вот что интересно, э, не найдя соответствующую форму в магазине, я ее просто изготовил собственными руками. Кладем так, ну, насыпаем ровным слоем uh -huh. но, э, и придавливаем, но придавливаем не очень плотно, uh -huh. просто чтобы оно сохраняло форму. Этот этап есть. Желательно лимонграсс удалить uh -huh. из э, чатни, так как человек незнакомый в принципе с этим десертом э, может не понять, так как сам лимонграсс имеет достаточно резкий вкус. Uh -huh. И вот теперь аккуратно, как это все пахнет, вы бы чувствовали? Но у вас есть возможность это почувствовать, когда вы приготовите это на своей кухне. Все-таки хочется, чтобы было эстетично. Поэтому я воспользуюсь таким кондитерским мешком. Поможешь мне? Давай. Вот просто с помощью венчика сюда его и... Да-да-да. Отлично. Спасибо. Ой, как красиво. Слухай, и кава, да, там стекает себе. Да-да-да. И теперь весь наш э, десерт просякнутый кавою. Аккуратно. Снимаем. Вверх нашу Классно. форму. За счет плотной консистенции использую йогурт. Угу. Ну, есть разные цвета, э, и оно все гармонично, но ярче сделать никогда не бывает лишним. свой апельсиновый чатни с кофейным кремом готов. Можно попробовать? Я с задоволением. Юля, нельзя сказать, что наш десерт до конца готов, если ты его не попробуешь. Ты знаешь, Дим, задача и выполнена на відмінно, потому что это несподівано нежный, но в одночас такой очень Відчутний і гострий навіть смак, причому гострий в прямому розумінні. Бо от той перчик чилі, який ми додали, дається в знаки. Кисленький ананас і апельсин. Чарівний просто крем, така ніжність. Це дійсно дуже екзотичний і смачний десерт. Неодмінно спробуйте його приготувати. Це легко, але так вражаюче. Апельсиново-ананасовий четні з кавовим кремом. Додайте окроп до кукурудзяної крупи та варіть на слабкому вогні, змішайте цукор, каву і масло, Збийте яйця з цукром, додайте суміш у крем. Все ретельно перемішайте, додайте готове рістретто, какао та кавовий лікер, наріжте апельсин, ананас та лимонграс. У сотейник покладіть цукор, ананас, лимонграс, перець чілі, кокосове молоко і варіть до соусної консистенції. У готову крупу додайте горіхи та мед, у соус покладіть шматочки апельсину та перемішайте. Декоруйте тарілку какао, медом, цедрою, лемонграсом та цукром. У форму покладіть шар з крупи, потім шар чатні з ананасу. А зверху покладіть шар кавового крему з йогуртом.